каналах находятся нервы и сосуды, поэтому мы все чувствуем, испытываем давление, прикосновение и боль. Основой костной ткани является соединительная ткань, клетки которой называются остеоциты. Очень большое значение имеют костные пластинки, которые состоят из солей кальция и белка. Как осуществляется рост костей? В длину кости растут за счет ростовой пластинки, состоящей из хряща, расположенного между эпифизом и диафизом. Вы видите на рисунке. В ширину за счет надкостницы, клетки которой на внутренней поверхности делятся и образуют костную ткань. Рост костей начинается во внеутробном еще состоянии и продолжается до 22-25 лет. Скорость обновления костной ткани у детей достигает 30% в год и осуществляется на 100% ее поверхности. Это существенно отличается от перестройки костной ткани у взрослых. Давайте вспомним с вами виды костей. У нас кости бывают решетчатые. Мы с вами знаем, они находятся в черепе. Длинные трубчатые кости, плоские, примером которых является лопатка, ребра и ключица. Губчатые кости, которые составляют основу предплюсной, и смешанные кости – это, конечно же, позвонки. Типы соединения костей. Мы с вами помним, что основными видами соединения костей является неподвижная с помощью швов, это в черепе, неподвижная в районе тазовых костей, но с помощью хрящей, так и полуподвижная у нас в районе отдельных отделов позвонков грудного отдела, а также соединение ребер с грудным отделом позвоночника. Подвижное соединение костей – это суставы, которые, конечно же, облегчают скольжение костей относительно друг друга. Скольжение достигается благодаря тому, что соединяющиеся концы костей имеют соответствующую форму. Многие варианты ОГЭ содержат вопрос о строении сустава. Давайте вспомним и мы с вами, какое строение имеет сустав. Мы видим, что он имеет суставную ямку, головку, суставную полость, заполненную жидкостью, суставную сумку и связки, которые скрепляют наш сустав. Какие повреждения могут быть суставов и костей? Это растяжение связок. При этом возникает боль, отек, иногда кровоизлияние под кожу. Первая помощь – обездвижить сустав, тугая повязка и минимизировать нагрузку, приложив лед. Вывих и перелом мы ощущаем острой болью, отеком и невозможностью движений. При этом может измениться конфигурация сустава или конечностей. Очень важно, чтобы мы помнили, какую первую помощь можем оказать человеку в данной ситуации. Ну, конечно же, это обездвижить сустав, наложить шину, прибинтовать ногу к другой ноге или руку к туловищу, фиксировать руку косынкой, дать обязательно обезболивающее, чтобы не возникло болевого шока, приложить лед и немедленно доставить к травматологию. На данном рентгеновском снимке вы видите смещение вниз и внутрь относительно суставной впадины, головки плечевой кости. Какое строение имеет скелет? Опять же, эти вопросы очень любят авторы ОГЭ. Ну, достаточно вспомнить, что у нас череп состоит из двух отделов. Это лицевой и мозговой. Вспомним, что в лицевом отделе есть множество костей. Среди них необходимо отметить верхнюю и нижнюю челюсть, скуловые кости.
В мозговом отделе у нас выделяются непарные и парные кости. Непарными костями являются лобная и затылочная. Парными костями являются височные и теменные. В затылочной кости находится отверстие, через которое полость черепа соединяется со спинномозговым каналом. Следующий отдел – это позвоночник, грудная клетка и конечности. Давайте отметим и повторим, какое же строение имеет у нас позвоночник. Вспоминаем шейный отдел, 7 позвонков, который нас роднит со всем классом млекопитающих. В грудном отделе 12 позвонков. Я напоминаю, что в шейном отделе позвонки соединяются подвижно, за исключением 7, переходящей в 8, соединяющие с ним, они соединяются полуподвижно. В грудном отделе позвонки соединяются полуподвижно. 5 поясничных позвонков соединяются подвижно. 5 крестцовых позвонков соединяются неподвижно, они срослись. И 4-5 сросшихся позвонков образуют копчик. Хочу напомнить, и в вопросах ОГЭ в одном из вариантов есть вопрос, в каком отделе позвоночника наименьшее количество позвонков. Перед вами наглядный образец. Это копчик. Грудную клетку образуют 12 грудных позвонков, 12 пар ребер и грудина. Вспомним, что 10 пар ребер соединяются с грудиной, и 2 коротких ребра свободны, которые представляют наибольшую опасность в случае травмирования. Позвонки. Вспомним, что это смешанные кости, которые имеют тело, имеют отростки и дугу. Внутри позвоночного канала проходит спинной мозг. Грудная клетка защищает внутренние органы, это сердце и легкие. Позвоночник является опорой и надежей для всех отделов нашего скелета. Скелет руки и плечевой пояс. Скелет руки состоит из плеча, предплечья и кисти. Мы вспомним, что плечо образовано одной костью плечевой, предплечье 2 костями локтевой и лучевой. Кисть образована отделами кости запястья, кости пясти и фаланги пальцев. Соединяется верхняя конечность с позвоночником с помощью пояса плечевого. Это лопатка и ключица, которые являются плоскими костями. Скелет ноги состоит из бедра, образованного одной бедренной костью. Забегая вперед, напоминаю, что это самая большая кость в нашем скелете. Голень образована 2 костями, большая и малая берцовые кости. И удивительное название стопы, которое имеет предплюсну, плюсну и фаланги пальцев. Соединяются они с позвоночником с помощью тазовых костей. Вспомните, что тазовые кости – это сросшиеся с помощью хрящей 3 замечательные косточки. Это подвздошная кость, полулунная и седалищная кость. Напоминаю вам, что в скелетах руки и ноги мы можем найти отличительные черты, которые отличают нас от млекопитающих животных. То, что в кисти большой палец подвижен и может противостоять всем остальным, она короче нижних конечностей. Нижние конечности более массивные, и мы помним, что это связано с опорой всего тела. И, наконец, таз человека напоминает чашу, в отличие от узкого таза млекопитающих.
питающих. У нас в стопе есть пяточная кость, благодаря которой у нас образуется свод стопы, связанный с прямохождением. Продолжим. Мы с вами помним, что рост костей регулируется соматотропином, который выделяется гипофизом. И при его недостатке у нас, к сожалению, развивается карликовость, а при избытке – гигантизм. Что хорошо, а что и плохо, судить вам. Я думаю, то и другое доставит человеку достаточно неудобств. Значит, если у взрослых людей почему-то начинаются нарушения с гипофизом, то наблюдается заболевание акромегалия, когда у человека неестественно разрастаются отдельные его органы. Ну, перед вами фотографии, согласно книге рекордов Гиннесса, Султан Кесен, самый высокий человек в мире, вы видите, почти что 2,5 метра. И Непали Чандра Данги является самым маленьким человечком, всего 54,6 сантиметра. Ну и вот та самая схема, о которой я опережающе вам говорила. Чем отличается скелет человека и млекопитающих животных, даже ближайших наших собратьев. Итак, начнем с головы. У нас в голове мозговой отдел преобладает над лицевым. Челюсти у нас аккуратные, культурные, в отличие от мощных челюстей млекопитающих животных. Таз у нас в виде чаши, позвоночник S-образной формы, большой палец противостоит всем остальным, свод стопы и пяточная кость. Все это связано с прямохождением. Второй важнейший отдел опорно-двигательной системы – это наша мышечная система. Мы с вами помним, что наш организм образует две мышечные ткани. Гладкая, из которой состоят все внутренние органы, и поперечно-полосатая, которая делится на скелетную и сердечную. Что их отличает? Они многоядерные, имеют поперечную исчерченность, а в сердечной мышце волокна еще соединяются друг с другом, что помогает им быстро передавать импульсы и реагировать на внешние раздражения. Какое строение имеют мышцы? Мышца состоит из мышечных пучков, каждый из которых имеет мышечное волокно, одеты в соединительную сумку. Соединяются мышцы с костями скелета с помощью сухожилий. Мышца, одетая в соединительную пленочку, образует фасцию. Кроме того, мышцы пронизаны нервными окончаниями и, конечно же, кровеносными сосудами. Самое главное, что помогает мышцам сокращаться, это белковые нити актина миозина, миофибрилы, которые расположены неупорядоченно, и сокращение их происходит медленно. А вот сокращение мышечной ткани сердца, миокарда, происходит очень быстро, именно потому, что мышечные волокна имеют еще дополнительное соприкосновение. Основные скелетные мышцы, давайте вспомним. Это, если говорить о мышцах спины, широчайшая мышца спины, нам ее нужно знать. Большая круглая мышца, ягодичные мышцы, приводящие, отводящие, находящиеся в бедре, в руке. Интересные физические формы мышцы – это дельтовидная на плече, трицепсы, внутренней части бицепсы. Хорошо развиты самые сильные мышцы нашего тела не только грудной клетки, но и шеи, которые держат самый тяжелый орган – это нашу голову.
Напоминаю и делаю комплимент. От строения формы икроножных мышц зависит красота ног девушек. Какие нарушения возможны в опорно-двигательной системе? Мы с вами видим образцы нормальной осанки, патологического лордоза – это искривление в поясничном отделе позвоночника, патологический кифоз или сутулость – это искривление грудного отдела, и сколиоз, который характерен для очень многих учащихся, которые неправильно сидят за партой. Нарушением является и плоскостопие, когда у человека отсутствует свод стопы, что вызывает большие проблемы в подборе обуви, вызывает боли в области таза и боли в области позвоночника, которые испытывают дополнительную нагрузку. Что такое остеохондроз? Мы привыкли на него жаловаться, а это означает, что у нас с вами наступает дистрофия или нарушение питания тканей межпозвоночных дисков, которое представляет собой особую хрящевую структуру с ослаблением амортизирующих свойств. При остеохондрозе нарушается строение, а следовательно и функции межпозвоночных дисков. К сожалению, по мере прогрессирования этого заболевания нарушается подвижность самих позвонков. Поэтому берегите себя, следите, чтобы не происходило нарушение. Работа мышц. Мышцы – это конечное звено, мы с вами знаем, рефлекторной дуги, то есть является рабочим органом. Перед нами примитивный коленный рефлекс, который осуществляется без участия головного мозга. Мышцы могут сокращаться или напрягаться, при этом производят определенную работу. Работа может быть динамической и статической. Движение в суставах обеспечивают как минимум двумя мышцами, которые действуют противоположно друг другу. Работой мышц, конечно же, управляет нервная система, и эта работа носит рефлекторный характер. При динамической работе мы с вами видим, благодаря бицепсу, напряжению и сокращению происходит сгибание руки в локте. При этом в трицепсе наблюдается расслабление. И наоборот, когда возникает напряжение в трицепсе, рука разгибается, а в бицепсе в это время торможение. Обратите внимание на положение тела, выполняющего статическую работу. В этот момент напряжение возникает во всех группах мышц. Статическая работа – это активная фиксация органов относительно друг друга и придание определенного положения телу. При этом мышцы развивают напряжение без изменения длины. Динамическая же работа – это смещение одних органов относительно других и перемещение тела в пространстве. При этом мышца изменяет и длину, и толщину. Как регулируется работа мышц? Регулируется она с помощью нервной системы за счет сочетания возбуждения и торможения в мышцах антагонистов. Если возникает возбуждение в сгибателях, то в разгибателях в этот момент возникает расслабление или торможение. Итак, мышцы, совершающие одинаковое движение, называются синергистами. Мышцы, совершающие противоположные движения, являются антагонистами. Итак, двухглавая и трехглавая мышцы являются антагонистами. Длительная мышечная работа приводит к утомлению. Что такое утомление? Это временное снижение работоспособности клетки, органа или всего организма, наступающее в результате работы и исчезающее после отдыха, вызвано торможением нервных центров. Проблемы утомления
занимался наш русский физиолог Сеченов. Гигиена труда – это чередование различных видов деятельности. И если мы будем это соблюдать, то это залог высокой работоспособности. Болезни цивилизации. Гиподинамия – это нарушение функции организма опорно-двигательного аппарата. При этом нарушается дыхание, кровообращение, пищеварение. При ограничении двигательной активности снижается сила сокращения мышц. Не сидите, дорогие, долго перед телевизором, не болтайте по телефону. Больше двигайтесь. Во всех случаях полезен активный отдых, что предусматривает смену различных видов деятельности. Ну а сейчас давайте проверим себя. Итак, какой тканью образованы сухожилия опорно-двигательного аппарата человека? Я думаю, все выбрали ответ 2. Соединительный. Соединение частей скелета обеспечивают правильно связки. К механическим функциям костей скелета человека относят опору. И тоже молодцы. Какую мышцу не относят к системе опоры и движения? Все догадались сразу. Это, конечно же, сердечная мышца. Какой цифрой на рисунке обозначены мимические мышцы? Было бы обидно, если вы не узнаете. Это под цифрой 1. Рассмотрите рисунок изображения стопы. Как называется нарушение формы стопы, изображенное на рисунке под цифрой 2? И вы все угадали и называете сейчас правильно. Это плоскостопие. В развитии утомления работающих мышц у человека ведущую роль играет правильно торможение нервных центров, регулирующих работу мышц. Вернули следующее суждение о мышечных тканях человека. Волокна сердечной мышцы имеют контактные участки, благодаря которым сигнал от одной клетки быстро передается соседним клеткам. 5 минут назад мы на эту тему говорили, и я думаю, все посчитают, что этот ответ правильный. Б. Гладкая мышечная ткань обладает способностью к быстрому сокращению. Мы понимаем, это неправильно. Она сокращается медленно. Следовательно, верным ответом является только А. На рентгеновском снимке мы видим повреждение опорно-двигательной системы. И все, конечно же, узнали. Здесь изменилось положение сустава, а значит, это вывих. Вы совершенно правы. Какая кость в скелете человека является самой крупной? Помните? Ну, конечно же, бедренная. Какую кость не относится к скелету нижней конечности? И тоже правильно. Вы догадались, что это локтевая кость. Что не входит в скелет мозгового отдела черепа? Ну, конечно же, нижняя челюсть, потому что она входит в лицевой отдел. Расположите в правильном порядке, очень любят эти задания, начиная от плечевого пояса. Все поразмыслили и выбрали правильное положение. Это плечевая кость, лучевая кость, кости запястья, пясти и фаланги пальцев. Молодцы. После длительного прокаливания кость сохраняет свою форму, но становится хрупкой. Это указывает на то, что в костях содержатся минеральные соли, обеспечивающие рост костей. На рисунке изображены бицепс и трицепс. Что произойдет с этими мышцами, если согнуть руку в локте? Правильный первый ответ. Бицепс сократится, а трицепс расслабится. Функцию питания и роста кости в толщину выполняет, конечно же, все хором надкостница. Молодцы. Какой цифрой обозначена скуловая кость черепа?
цифрой 2, конечно же. Давайте найдем соответствие отделов скелета и способы их сочленения. Итак, тазовая и бедренная кость соединяются подвижно. Ребро и грудина полуподвижно. Теменная и затылочная неподвижно. Плечевая и локтевая подвижно. Первая и вторая фаланги пальца указательной, два пальца руки, конечно же, подвижно. И помните, я останавливалась на этом вопросе. 7 и 8 позвонки соединяются полуподвижно. Что характерно из перечисленного для скелета человека? Давайте выберем 3 верных ответа. Первое – это сводчатая стопа. Третье – позвоночник с образным изгибом. И четвертое – широкий чашевидный пояс нижних конечностей. Что придает костям упругость? Ну, конечно же, белки. Какая из перечисленных костей не относится к нижней конечности человека? И тоже молодцы, вы выбрали один, это лучевая кость. Какая кость из перечисленных образует пояс верхних конечностей человека? Ну, конечно же, она под цифрой 4. Лопатка. Давайте вставим пропущенные слова в текст. Волокна скелетной мышцы под микроскопом поперечные, щерченные. Их длина составляет 10-12 сантиметров. Волокна сердечной мышечной ткани, в отличие от поперечно-полосатой скелетной, имеют контактные участки. Совокупность клеток, образующих ткань мышц внутренних органов, называется гладкая мышечная ткань. Для всех типов мышечных тканей характерны свойства возбудимость и, правильно, сократимость. Какая кость обозначена буквой А? Малая берцовая. Какой отдел позвоночника образован наименьшим числом позвонков? И опять верно, копчиковый. Какой буквой на рисунке обозначена лучевая кость? Ну, конечно же, под буквой Г. Спасибо за внимание. Наш урок завершен.